Привет, ребята, с вами Карина и Марина, и вы находитесь на Манукиан Уимс ТВ. Погнали! Для начала, перед просмотром нашего видео, хотим вам напомнить, что у нас с сестрой вышел свой собственный мерч. Оформить заказ вы сможете по ссылке в описании. Ну а мы прежде всего скажем, что одежда мега качественная, мы сами ее примеряли, она разных цветов и оттенков, поэтому, ребят, выбор огромный. Первым 20 людям, которые уже сегодня закажут наш мерч, мы специально отправим личные видеоприветы. А далее видеоприветы от нас получит каждый 10-й. Ссылки в описании. И не забывайте скачивать наш трек, где вокал был записан на диктофон, а клип отснят на iPhone. Получилось очень интересно, вы сами можете заценить, поэтому все в описании. И сегодня ваши Манукиан Твинс будут обзываться на целых 40 языках. Вы этого не ждали, но мы ждали этого всю жизнь. Ю-ю. Приятного просмотра, будьте внимательны, так как один язык повторится дважды. И все грехи скидываем на Google переводчик, потому что переводить будем не мы, а программа. И, конечно же, не думайте, что мы обзываем вас, мы просто прикалываемся. Погнали! Дурак. Фу. Алфу. Эступидо. Ступидо. Думкоп. Анвас. Мтолу. Оканалпо. Амадан. Мулькис. Тоск. Вака. Ахмак, Шагуа, Орисуган Царам, Паган, Энасаноидос, Стульте, Ахмак, Ахмак, Хельме, Блазен, Гек, Эндуоре, Аптал, Эннах, Будалва, Глупак, Амтан, Будала, Ахмак, Дурин, Дурин, Дебил, Ахмок, Овдал, Вака, Жулер. Надеемся, вы услышали среди всех этих языков ваш родной язык. Еще раз извиняемся за ошибки, которые мы, возможно, допустили. Виноваты не мы, а программа, которая нам помогала. Поэтому пишите в комментариях, какой язык повторился дважды. Если вы не заметили, мы всегда следим за комментариями и лайкаем вас. Поэтому твой комментарий мы прочтем в первую очередь. Будем очень вам благодарны, если вы поставите палец вверх под этим видео, потому что мы старались, хоть оно и могло показаться очень коротким, но снимали мы его около 2 часов. Оставайтесь всегда на позитиве и никогда не обзывайтесь. И подписывайтесь на наш канал. И, конечно же, знайте всегда, что мы вас любим! Привет!